Лора Миллер шла по лесной дороге. Сумерки уже сгущались, и густая тень от деревьев легла на асфальт. Она несла в руках небольшой рюкзак и выглядела спокойно, но только на первый взгляд. Лора давно привыкла держаться уверенно, ведь знала, в этом лесу она не одна. Из-за поворота вышел мужчина. Его звали Эрик Доль. Капюшон скрывал лицо. Шаги были резкими, и в его позе чувствовалась угроза. Он быстро перекрыл ей дорогу, словно ждал именно этого момента. «Далеко от людей», — сказал он хрипло. «Никто не поможет». Лора остановилась, не показывая страха. Внутри все напряглось, но выражение ее лица осталось спокойным. Она знала, бояться будет не ей. Эрик шагнул ближе, протянул руку, будто собираясь схватить ее. Но вдруг в воздухе раздался низкий рык. Он был таким глубоким и вибрирующим, что листья на деревьях дрогнули. Из-за деревьев на дорогу вышел Скай, белый бенгальский тигр. Его шерсть сияла в полосах заходящего солнца, глаза сверкали желтым светом. Огромная лапа коснулась асфальта, мягко, но с такой силой, что стало ясно, этот лес принадлежит ему. Эрик застыл, не веря глазам. Что это?» — пробормотал он, пятясь назад. Лора спокойно посмотрела на него. «Это мой друг. Я когда-то спасла его из капкана. С тех пор он всегда рядом». Скай сделал еще один шаг, опустив голову и прижав уши. Рык усилился, заполнив пространство, будто гроза нависла над дорогой. Эрик отступал, его уверенность исчезла. В глазах больше не было злости, только страх. «Ты не понимаешь», — заторопился он. «Я не хотел», но слова утонули в рыке. Лора не двинулась с места. Она знала, тигр не нападет без ее сигнала. Но одного его присутствия было достаточно. Эрик бросил последний взгляд на зверя, затем развернулся и бросился в лес. Ветки хлестали его по лицу, шаги гулко звучали в тишине, пока он не исчез. Лора выдохнула и посмотрела на Ская. Тигр приблизился, и она положила ладонь ему на шею. «Все в порядке, друг. Мы снова справились». Скай моргнул и тихо фыркнул, словно понимая ее слова. Вместе они пошли дальше по дороге. Лес вокруг больше не казался опасным. Она знала, пока рядом ее тигр, бояться нечего.